Одесская таможня продолжает реформироваться. В дополнение к официальной странице на сайте Государственной фискальной службы Украины в Одесской области таможня обзавелась собственным интернет-представительством. Теперь бизнесмены смогут получать более полную информацию о судьбе своих грузов. Сайт работает по адресу customs.odessa.gov.ua. На его странице можно отслеживать последние изменения в законодательстве, ход реформ, внедрение новых технологий на одесской таможне, ежедневную номенклатуру грузов, которые оформляются на таможенных постах Одесского региона. Сопровождать грузы в онлайн-режиме смогут не только бизнесмены и мониторинговая миссия Одесской таможни. Будь кто, желающий, сможет увидеть, что происходит. Если кого-то то на какой час и почему. Якщо йде оформлення, то яким чином воно йде? І ви вже можете побачити, як йдуть оформлення за різними дорученнями: ось, наприклад, великі платники податків або імпорт сировини, або імпорт з різних країн, або обладнання, або транзит. Ви можете побачити, як проходить експорт, тобто повна транспарантність, повна відкритість, прозорість процедур. Одесская областная государственная администрация помогла с установкой камер видеонаблюдения на таможенных пунктах. Пока что из офиса можно посмотреть, как работает таможня на пункте пропуска Кучурган. В будущем такая возможность будет доступна для всех одесских таможенных пунктов. И главное, на открытом таможенном пространстве на морском вокзале. И будет людина, яка хочет пройти оформление, кордон, она может увидеть, что там происходит. С одного боку для нас это важливо, потому что это комфорт. Для наших громадян і для бізнесу. А з іншого боку, для нас це можливість контролювати тих людей, які працюють на митниці. Всі оформлення, всі догляди вони будуть транслюватися онлайн, це все буде відбуватись на цьому веб-сайті. Юлия Марушевская призвала другие украинские таможни последовать примеру Одесской дирекции. Внедрение прозрачных таможенных процедур сыграет на руку всем. И импортерам, и экспортерам, и сотрудникам таможни. И бюджет начнет наполняться за счет поступлений. А пока что этот сайт первая ласточка. Сейчас, когда... Ми будемо далі розвиватися. Я би хотіла, щоб так як ми показували колеги там за кордоном, теж можуть бути додатки, де ти можеш прослідкувати в режимі онлайн, як рухається кожен вантаж просто на твоєму телефоні. Це все це все можливо, все це можна зробити. Сервис адаптирован прежде всего и под смартфоны, и под планшеты. Пока что сайт работает только на украинском языке, однако уже сейчас дорабатываются его англоязычная и русская версии. Также руководство таможни можно будет написать, пожаловаться на коррупцию или по другим рабочим поводам. Обещают реагировать максимально быстро. Анатолий Косин, Сергей Коняхин, телекомпания Круг.